Привет, ребята, меня зовут Артем Свист, и сегодня я вам покажу, как в Бравл Старсе создавать карты. Для начала заходим в Бравл Старс. Если у вас нет игры, скачайте, это очень прикольная игра. У меня аккаунт слабенький, потому что я очень слабо, но не смейтесь надо мной, потому что я недавно начал. Мне нравится больше всех боец Пука. Прежде чем я расскажу вам, как создавать карты, мы сыграем катку, и я вам расскажу, что для начала нужно, чтобы открылась ваши, ну как это назвать, ваши карты. Для начала вам нужно добить до бойца Брок. Нужно 1000 взять. Я скоро уже до Динамайка добью. И для начала играем катку. У меня тут события, кроме вот этого события. Так, где думаете сыграть? Ладно, давайте сыграем парное столкновение. Я думаю, эта катка будет вам понравиться. Мы играем эту катку. С нами сегодня Динамайк. Но я не знаю, как его зовут. На самом деле, будем биться за попадание. За выигрыш, точнее. Чтобы победить вместе с этим Динамайком, будем собирать с ним кубочки. Я, конечно, не знаю одну ошибку всех. То, что они лезут в центр. Там огромная битва. Что все выиграют. Ладно, иди в центр, пусть тебя убьют. Но я останусь один. Хоть мой товарищ. О, вот мой товарищ бьется с Эль Примо. А я пока буду ходить в сторонке, чтобы мне не стреляем во всех. У нас вот 4 это. Сейчас у нас будет тут вот такая битва. Одна из финальных. Битвы. И вот у нас столкновение. Нужно убить вот этого и этого. Буа. Эй, не стреляй, мне больно. Ну ладно, сейчас я этого Буа. Ау, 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 ау. Бу возродился. Ау, ау, ау. Сейчас нанесу ударчик. Мой мега-ящик открылся. Ау, ау. Что-то мне больно. Ну ладно, буду сражаться с ней. В принципе, она меня как-то убивает. Но я не хочу умирать. И мы победили. Мы с моим другом Динамайком победили. Но я не знаю, кто он такой, поэтому не смущайтесь. Скоро я уже добью до мега-ящика. Ну а сейчас я вам не о этом рассказываю. Как создавать карты. Как я известно уже сказал, нужно добить до бойца Брока. Потом вы заходите в эту, где 3 палочки в правом верхнем углу, и видите, вам свечится создание карт. То есть предпоследняя карточка. Нажимаете на нее, и у меня вот уже 2 карты. Вы нажимаете вот на вот эту желтенькую кнопочку, выбираете события, столкновение. Там я хочу выбрать ограбление. Вот это. Какие тут есть картки, но я вот сделаю вот это. Так, нужно вам еще ввести название. Я введу Свист. Название пусть будет. И создаем карту. Смотрите, вам загрузка небольшая. И вот, все, ваше поле. Вы можете тут всякие штуки представлять. Например, бочки вот тут вот наставлять, например. И бочки. Вот тут вот бочка, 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 бочка. Можно еще пружины расставлять такие, типа поворот, поворот, поворот. Прикольнее всего это вот я хочу в центре поставить такой конус. Много конусов, чтобы у меня там все прикольно было. Вот такие конусы, лестницы пусть будут стоять. Так. Ау, что я наделал? Чтобы удалить, вы нажимаете на самую левую кнопочку и удаляйте все, что вы хотите. Я, например, хочу вот так чуть карточку развернуть и поставить вот такие ящики.
Можно еще кустов там наставить на всей карте. Пусть будет у вас много кустов. Сыграть с этой картой можно будет с ботами, потому что с обычными людьми у вас никак не получится сыграть. Только если с ботами. И вот я наставляю кустов. Теперь можно поставить речку. Но я сделаю такую речку. Пусть прикольная будет речка. Можно тут еще, кстати, вот таких штук наставить. Расставлю им вот так по бокам. Тут пусть стоят эти штуки. Оу. Ладно, мы исправим свою ошибку. Теперь можно поставить такие вот кустики. Куст. Пусть будет такой лабиринт из кустов. Таких вот маленьких растений. Пусть тут вот тоже будет, потому что не только же на той половине. Пусть сражаться будут все. А теперь можно наставить, например, вот таких штук. Интересных таких. Ну ладно, мне эти штуки не очень нравятся. Можно расставить, например, вот такие прикольные штучки. Такой заборчик, например. Вот еще заборчик. Чтобы построить такой вот заборчик. Теперь я хочу расставить, смотрите, знаете что, конусы, но я не очень хочу прерывать трансляцию, поэтому я хочу расставить бочек по всей карте много. Такие Ой, извините, что я поставила, конечно, не в том месте, но ладно, я исправлю свою ошибку, пусть будет по бокам вот так стоять. Чтобы создать, вы нажимаете на кнопку Save, там написано сохранить, но когда вы выходите, и вот ваши карты, например, уже. И вы можете нажать опять на ту же кнопку и нажимать на кнопку, вот где там такой значок, такой желтенький человечек, и на нем корона. Нажимайте. Вот боты все включайте. Можно включить бойца мега, включены мега удары, а точнее звездные силы, там и гаджеты. И выбирайте трассу. Вы можете выбрать свою трассу. Например, вот свист. Я нажимаю на свою карту и нажимаете play. И все. Вот вы играете на своей карте. Вы помните ее, которую я создавал, например. Пам-пам-пам. Вот я обхожу мои. Вот я обхожу мои штуки. Пам, меня убили, но у нас будет серьезная битва на моей карте. Такая серьезная. Будем биться с ними. Пам-пам, получай. Пам-пам. Ну ладно. Сделаем такой мега свой ударчик. Ау, не успел. Но я бы хотел потратить свой гаджет. Но он у вас будет бесконечный, если вы будете каждый раз его использовать вот в этой карте на своей. Я никак не могу кому-то подойти и их убить. Нам нужно пробираться по-любому. Этого бота убьем. Мне звонит кто-то, но... Так, давайте-ка тебя убьем. Побежим к нашему этому... Точнее, это бот. Но ничего страшного, у меня есть нотки. Я запокан, но я, конечно, могу выйти в любой момент из своей катки. Вот, например, стреляю вот в этого, свой мега-удар. Хорошо, но я не хочу истрачивать свою такую эту, поэтому тратим, ну ладно. Ладно, потратим, ничего страшного уж не будет. Оу. И все, меня убили, но нам нужно побеждать. Наш бойцы Динамайк. Ну ладно, чтобы ролик не был таким долгим, я вам показал, как создавать карты. Чтобы выйти, вы нажимаете на бравлера, точнее нажимаете выход из команды. И все. Наш ролик окончен. Всем пока, ребята. С вами был я, Артем Свист. И я вам показал, как создавать карты. Надеюсь, у вас будут прикольные карты, и вы прикольно с ними поиграете. Всем пока, с вами был я, Артем Свист.